Здравствуйте, дорогие зрители моего канала. Рад приветствовать и рад, что вы снова, а кто-то может быть и впервые, зашли ко мне, хотите меня услышать. В этом ролике хочу рассказать вам о том, как вы можете вылечить своего ребенка от хронических ОРЗ. Вот, как это делается. Вернее, как это наоборот, что этому мешает. Обычно родители делают сходу вот так могу сказать, три вещи, которые нельзя делать. Они кутают ребенка, тем самым ребенок не закаляется, и организм человека, не создает иммунитет. Дальше. Второе. Они словами, все вот в семье, например, и там, возможно, где-то и в общественном месте, все ребенку говорят, что он болеет. А у него не сформировалось другого убеждения, он принимает это все за чистую монету, что да, он болеет. И он, когда ему говорят, что он болеет, возможно, у него только начало болезни, но включаются все рефлекторные какие-то, как вот знаете, в часах, такие механизмы, и у него снова он заболевает. Снова неделю он будет болеть, хотя он мог бы, например, за один день у него все это могло пройти. Потом третье, когда все его любят, ребенок считает, что это состояние, оно гораздо выгоднее ему, чем когда обычно его меньше любят. И он видит, что вокруг него начинает суетиться. И он автоматически входит в это состояние болезненное и болеет. И на самом деле у него это не какой-то обман какой-то. Все на самом деле. Температура, кашель, воспаление, все вот эти симптомы, все проявляется. То есть организм входит в привычное свое состояние, он уже знает же, как это все было, и он так туда входит. Вот. Вы можете помочь ему. Во-первых, не делать вот эти вот 3 неправильных вещи, которые сейчас я сходу вспомнил. Там, возможно, еще есть. Не будем сейчас далеко входить там в лес в этот. Вот. Это значит первое. А второе, это уже вот практика. Это вот сейчас вот была до этого теория, практика, практическая часть. Вам нужно позвать какого-то уважаемого в вашей семье, вхожего в вашу семью человека и объяснить ему то, что дальше я вам расскажу. Как это надо делать? Давайте расскажу вам на примере. У друга есть 5-летний сын. И вот я приходил к ним, так вот, знаете, раз в месяц, может, заходил, и постоянно вижу, что он уже ходит в садик, но так вот больничный у него, у этого ребеночка. И он как бы сидит дома, и на улицу не выходит, болеет, короче. Я раньше ничего, не до этого был, пришел я к ним в гости, уйду, не до этого было, а тут думаю, дай-ка займусь я этим ребенком. И подзываю: Егор, подойди сюда. Что, говорит, ты не в садике? Он говорит: я, говорит, болею. Понятно. Я говорю: подойди сюда, сейчас я тебе объясню. Он подошел, весь внимание. Обычно, если какой-то знакомый, но редко приходящий человек, то ребенок весь внимание. И вот, я такой: ты знаешь, говорю, что ты сейчас не болеешь? Он так мотнул головой. Угу, слушай, ага. Я говорю: ты сейчас выздоравливаешь. Понял? Понял. Я говорю: а как ты, говорю, выздоравливаешь? Молчит, не знает. Вспомни, говорю, летом. Тогда, кстати, была зима. Уже конец зимы. Я говорю: вспомни, летом. Когда ты, говорю, на качелях, говорю, катался. Ты был радостный? Да. Я говорю: а какой ты был радостный? Он говорит: вот. Я говорю: он что-то там сказал. Потом говорю: а когда ты с горки катался, когда поднимался ты на горку, ты какой был радостный? Он говорит: я был радостный, такой, я поднимался, говорит, и быстро катился. Да.
Я говорю, ты веселый был? Он говорит, да, я был веселый. А какой, говорю, ты был веселый? То есть я, если каждое определение, то я еще дальше, видите, ну, копаюсь. Ну, пытаюсь, чтобы он больше ассоциаций, каких-то воспоминаний у него было. Говорю, какой? А какой? Если веселый, то какой веселый? Чтобы он ощущения вспомнил. Чтобы он, пытаясь мне объяснить, да, вспомнил ощущения свои. И надел, как бы, надел на себя то снова состояние счастья и здоровья. Ну вот. Говорю, а какой? Ты, если, ну, веселый. А какой веселый? Ну, говорит, очень веселый. Ага, дальше. Я говорю, и ты тогда был, говорю, здоровый? Здоровый. И он такой, смотрю, весь такой загорелся, глаза блестят. До этого, видите, он говорит, я болею, с таким, ну, грустным настроением. А здесь так все такой веселый. Ага. Я говорю, вот. Я говорю, и ты, говорю, сейчас, говорю, тоже, говорю, не болеешь. Ты сейчас, говорю, выздоравливаешь. И я говорю, кто к тебе будет так говорить, ты им скажи, что я не болею, я выздоравливаю. Понял? Понял. Я говорю, и ты, говорю, теперь такой же будешь, как летом. Понял? Понял. И он побежал. Ну, вернее, я ему сказал, все, беги. И он такой, тык-тык-тык, и убежал в спальню, такой счастливый. Вот. Ну и все, на этом был разговор закончен. Ну, так скажем, это урок убеждения о здоровье. Такой урок. Да, кстати, отец, он не был вот здесь, вот, он не мешался. Вот в этом разговоре. Это онлайн такой, на один разговор. И здесь никого лучше присутствующих, чтобы они не отвлекали. И отец, он это понял, даже без моей подсказки, он был за дверью. Это кухня, был в кухне. Он за дверью стоял и слушал, так наблюдал краем глаза, краем уха. Ну, слушал. Вот. И вы должны тоже не пытайтесь сами это делать, потому что у вас, скорее всего, это не получится. Потому что каждодневные ваши, ну, вы друг друга видите, ребенка и вы его и кормите, и спать ложите, и ругаете, возможно, и ласкаете, и то есть все перемешано, каша. И вот эти слова, они в этой каше, они пролетят. Не будут они так вот, убедительны, и не врежутся они так в подсознание. А вот когда вот человек со стороны, уважаемый, авторитетный для ребенка, тогда вот все получится. Ну и вот, вы попробуйте это сделать, научите, значит, этого дядю или там тетю, бабушку, возможно, дедушку, да, научите и попробуйте это сделать, и увидите, у вас это получится. А что получилось, да. А что же, конец какой истории? Здесь я через 2 дня примерно, на 3-й день позвонил Володе, ну, моему другу, и говорю, ну, как там дела, как что, как, говорю, сын? Он говорит, все, говорит, в садике, говорит. Я говорю, в садике? Я говорю, у него больничный же вроде до конца недели еще должен был закрыт. Ну, открыт быть. Он говорит, да, говорит, все прошло, говорит, это досрочно, говорит, закрыли. Вот так. Ну, в общем, короче, у вас тоже это получится. И делайте, пользуйтесь этим методом. Если вы сами хотите быть кому-то лекарем, то ходите в гости. Не так часто, но как праздник. Приходите и лечите близких. И пусть близкие лечат вас или ваших детей. И все. Подписывайтесь на мой канал. Я думаю, ролики, которые еще дальше и больше я буду выкладывать, вам будут не безинтересны. А пока, до свидания.